Что она? Ладно. Вот же на Атланте. Кстати, вот этот персил не персил. Там просто в пачку от персила залито что-то другое. Процентов, не знаю, хватит, не хватит. Вот. Что тут? Что тут будет? Изначально стирала на синтетике 40, как всегда, 4800. Что-то тут старт, по-моему, зажала. Кстати, она не улетает, потому что тут вот это. Какая? Тут точно стирала. Что она на 8 минутах зависла? Все. Балансировала просто. Вот, модель, вторая серия, 1000 оборотов. Она, наверное, без балансировки выходит. Не знаю. Я вам, кстати, хочу сказать, вот эта буква S, она, наверное, говорит о размере в модели. Размер. У меня типа средняя есть, U, узкая и M, не знаю. Что-то такое. А 10 означает, что 1000 оборотов. Если 8, то там 800. Если 12, то это 1200. А вот это циферка 2, это вторая серия. Все, пошла. Ты че без... А сейчас улетит, походу. Не лети, прошу тебя.
Там уже Доместос куда-то походу улетает. А, куда? Стой! Атлант, блин. Куда? Держу. А потом дальше опять полетит дальше. Уже устал это делать. Держать. Вообще. Ёпта. Нет. Ай! Мам! Мам, иди сюда! Светило. А там немножко съехало. Ура! Да она сейчас будет сильнее всего прыгать. Ура! Всё.
Все. Как ее поставить? Не пойму. Все. Поставил. Все. Все. Соколоджим окончился.